в то время вообще не думали, что она как бы начнется, эта война. Выезжали как бы, ну, даже, ну, не могли представить, что это то, что сейчас идет, да, и что оно будет на самом деле. Уже непосредственно с этим, когда столкнулись, уже поняли, что это не антитеррористическая операция, а уже полноценные боевые действия, одним словом, война. Это уже, знаете, можно судить после, вот, сейчас, после рейда. да. Если бы сейчас вот вернуть этот отрезок жизни, да, то лучше туда вообще не ходить, я вам так скажу. То есть, потому что я повторюсь, я когда-то на этот вопрос отвечал, тогда живые реально завидовали мертвым. Я понимаю, что у нас была такая ситуация, у других были другие ситуации. То есть я не хочу сказать, что нам было тяжелее всех, но, но нам было, поверьте мне, не весело. А понимаете, специфика работы какая идет? Тут уже, получается, как бы не я их учу. А их учат такие же солдаты, которые, ну, получается, старше их по линии мобилизации, да, или волны мобилизации, которые увидели как надо, и они им передают, грубо говоря, вот, вот эти э, все умения, навыки, и вселяют вот этот боевой дух. Это уже заслуга с бойцов. На гору карачу непосредственно туда входил покойный Тарас Синюк. И оттуда... Уже гора Карачун, когда они зашли, получается, заходил 13 батальон и заходил 1 батальон. Когда взяли, это уже была как база, которую постоянно обстреливали. То есть каждый божий день, и не то, что по нескольку раз, я думаю, ну, так плотно обстреливали. Это, грубо говоря, уже была база. И мы с этой базы выходили на выполнение других задач непосредственно, там, вышеперечисленные и рейд и так дальше и так дальше и так дальше. На ранениях я рассказывать не буду. А почему остался в строю? Потому что не было как-то. Я с этими ранениями грубо говоря мог выполнять задачу, в принципе, по большому счету. Понятно, что было дискомфортно, но задачу можно было выполнять. И как-то уйти, ну как-то я не знаю. С одной стороны, это неправильно, идти впереди. Командир не должен идти впереди. Потому что если, грубо говоря, командир погибнет, то потом будет управлять личным составом. Понимаете, потом сразу начинается паника. Почему командир и должен идти сзади? Ну так, чтобы вселить уверенность в людях, то есть такие моменты, когда командир идет впереди. Ну, и за ним идут тогда люди. Потому что если ты ну, будешь ну, прятаться, то ну, люди просто не пойдут. Надо. Показывать на личном примере не всегда еще раз говорю, не всегда это надо делать. Это в принципе согласно боевому уставу вообще нельзя делать. Ну, не то, что показывать на личном примере быть впереди, но как показывает практика и жизнь, это надо делать. Когда командир бригады сказал: "Вот выполняем и идем домой", поверьте мне силы было столько, что можно домой было добраться пешком. Просто а вот уже знали, что вот мы это делаем, и все, мы и возвращаемся. Ну, на гору, короче. Ну, это был для нас дом туда. Спустя годы войны, да, мы учимся, они тоже учатся. Сейчас сопротивление, грубо говоря, от боевые столкновения, они уже, если их сравнить, это небо и земля. Сейчас более грамотно это все дело делается. Они более грамотно занимают позицию, более грамотно используют артиллерию. Они научились, в принципе то же самое, как и мы. Сейчас я не знаю, регулярные войска России они могут быть сильнее их только тем, что они слаженные и у них есть конкретные командиры. То есть ну, у них штатная структура, а у них получается, ну я не знаю. Сейчас они на голову выше, на голову выше, чем были раньше. Ну вот смотрите, получается, когда находились Степановка, когда закрыли нас полностью получается мы были грубо говоря как бы в окружении и дальше идти и то есть еще не было не то что команды может с изваренной они еще не подошли к той границе куда мы должны пробиваться мы не должны грубо говоря были показать свои направления работы понимаете чтобы заранее не выдать и их движение да и соответственно свою то есть это ну, рейд чем и славиться внезапно, понимаете. Если бы мы шли постепенно туда, мы бы туда просто, ну, просто не дошли. И вот когда нас закрыли, получается, люди 300 и раненые лежали, они лежали по три дня, понимаете. Слава Богу, не было такого случая, но ну, у нас что погибали, пацаны. То есть вовремя, благодаря тогда 25-й, 25, -е, 25 -е зашла, на тот самый второй раз э, снесла Саурмогилу блок и тогда успели вывести 300 -е. Во-первых, мы с собой берем, ну как, бы, как правило, До 3 на трое суток и плюс подходили конвои. То есть мы пока шли, пока же был лысый шанс это все как бы все попутно шло. Были конвои, приходили, пополняли запас боеприпасов, конечно, однозначно. Потому что, в принципе, постоянно вели бой. И подпитка, хотя бы боеприпасы, еда, то еще бог с ним, а боеприпасы самое главное тогда. Что, нет боеприпасов, все, добрый вечер, приехали.